У нашей пушки будет несколько клапанов. Мы хотим, чтобы они открывались и закрывались автоматически, а нам бы оставалось только целиться и стрелять. На свалке я нашел микроволновку. В ней куча всяких выключателей. К тому же есть встроенный таймер. Посмотрим, смогу ли я собрать устройство, которое превратит мозги микроволновки в мозги пушки. Не самая простая пневматическая пушка. Вот как она работает. Найденный компрессор закачивает воздух в два резервуара, управляемые сферическими клапанами. Для выстрела компьютер, созданный из микроволновки, подаст сигнал на клапан, чтобы тот открылся, и воздух вытолкнет кочерышку, а затем заполнит резервуар для нового выстрела.